Всем привет! Суббота, не очередная. Я тут пропадал немножко на пару недель. Занимался продажей машины, покупал новую. Теперь
Наконец-то спокойно приехал в выходные, решил сгонять на рыбалочку на мотоцикле. В лесу красота сегодня. Прохладно. Еду потихоньку, чтобы не замерзнуть. Так как надевать на себя много нет смысла, когда на мотике по лесу едешь. Хочу просто покидать спиннинг, попробовать поставить пару доночек, пару часов посидеть. Может быть, подхожу, посмотрю грибочки. Так что всем приятного просмотра. Я погнал. Что будет интересно, я буду записывать по ходу. Глянем, есть смысл здесь что-нибудь делать или нет. Не пройти, не проехать. Едем дальше. Туда еще есть дорожка. Но я хотел вот туда, на те ямы, где я был когда-то, вон воду видно. Вот, как-то так. Вот такое вот место замечательное. Тишина. Садимся здесь, закидываем в яму и рыбачим. Решил я в первую очередь не закидывать донки, а обкидаться спиннингом, пройтись вправо-лево, потратить 10-15 минут на медную блесеночку. Как один хороший человек, Николай с канала Хобби Николая, мне подсказал. Сейчас попробуем, посмотрим, вдруг что-нибудь есть.
Вот немножко поменял дислокацию. Попробую обкидать эту яму. Доночки поставлю. Мужик только что огромную щуку здесь опустил. Попробую на живца закинуться. Посмотрим, что получится. Ну что, посидел я, душу отвел. Такая вот красота здесь. Одну донку оборвал. На поплавок вообще ни хрена не клюет. Люди идут и идут по берегу. Короче, тут прессинг рыбы такой, что смысла нет вообще. Так вот, чисто посидеть для души. Поставил закидушку. Поймал 3 окуньков маленьких. Поставил закидушку на окуня. Ну, тоже сейчас проверять начал. Зацепил ее. Но отцепилась хотя бы. А то донку я ставил, ее оборвал. Так что потихоньку буду собираться. Одного окуня с закидушки он сам ушел. Одного окуня сейчас закинул. И вот еще один отпущу. Да поеду домой потихоньку. Буду собираться. Мотик стоит вот здесь, за бугром. Может, пойду сейчас еще спиннинг кину пару раз вот туда. Вот здесь за перекатиком ямка. Попробую немножко покидать. Вдруг что есть. И пойду домой. Поеду точнее. Так что вот такая вот унылая рыбалка сегодня. Ну, прокатился, душу отвел. Пойдет. Посидел свежим воздухом, подышал. Комаров нет, никого нет. Красота. В лесу хорошо. Так что всем пока. Ехал с рыбалки. Остановился на 5 минут. Побрал грибочков. Прям на дороге растут.